Добрый день! Вас приветствует интернет-магазин «Октябрь» www.october.com.ua. К вашему вниманию встраиваемая посудомоечная машина Bosch SPV46FX00EU. Как я уже сказал, это встройка на 45 сантиметров с третьим коробом для ложек, вилок, кофейных чашек, так называемый ножевой короб, немецкой сборки. Небольшой обзор программы, что как работает, и, пожалуй, на этом закончу. Слева направо программа. 70 градусов для сильно загрязненной посуды, сковороды, кастрюли. Автоматическая программа 45-65 градусов. Машина сама автоматически определит, сколько ей нужно температуры, какой температурный режим нужно выбрать. Экономичная программа. Программа губы, это новая программа у Bosch, супер тихая, то есть на 50 градусах вы ее практически не будете слышать. Бокалы, то есть это хрусталь, какая-то деликатная посуда. И 1 час 65 градусов, универсальная программа, большинство клиентов пользуются именно этой. Быстро, недорого, очень хорошо отмывает. Далее, отсрочка по времени. Удобная программа для тех, у кого есть ночной или и дневной тарифы. То есть можно выставить, что она включится через 3 часа ночью и ночью помоет посуду. Далее, Time Perfect. Любая программа вдвое может уменьшаться, за исключением программы 1 час. Далее, программа соски. То есть эта машина подходит для детских сосок, детских бутылочек, она их стерилизует. Дополнительное полоскание и машинки. Эта машина, как я уже сказал, немецкой сборки. С функцией аквастоп, полной функцией аквастоп, то есть полная защита от протечек. Также с энергопотреблением А2+. Это хорошее энергопотребление, минимальное. И в целом, если так разобраться, то посудомойка стоит своих денег, надежная, ремонтопригодная, то есть детали на нее можно найти без особых усилий. Обратите внимание, как сделано утепление. Посмотрите. Ну, соответственно, чтобы снизить энергопотери. Здесь навешивается фасад, что позволяет мягко открывать и закрывать посудомойку. Вариант отличный. Среди всех наших клиентов, кто выбирал именно эту посудомойку, недовольных не было. Всем рекомендую. Приятного дня!